На расстоянии в 1000 километров от нашей страны, в самом центре Европы, живут люди, которые относятся к нам как к близким родственникам. Это венгерские куны, потомки кыпчаков. Согласно некоторым историческим данным, часть кыпчакских племен с территории Казахстана пришла в Венгрию в 18 веке. Но между нашими двумя странами прослеживаются не только тесные исторические корни, но и политические, поднявшиеся на стратегический уровень. Официальный Будапешт не раз заявлял о том, что Казахстан для Венгрии – это стратегический партнер в Центральноазиатском регионе, а также о том, что готов служить воротами в Европу для нашей страны. Каковы на сегодня ключевые направления двустороннего сотрудничества в программе «Персона грата» рассказывает министр внешней экономических связей иностранных дел Венгрии господин Петер Сийярто. Hungary runs a pragmatic strategy of foreign policy. Венгрия ведет очень прагматичную внешнюю политику. Одно из ее направлений мы называем «Открытие Востока». В данной программе мы уделяем большое внимание развитию сотрудничества и кооперации с быстро развивающимися рынками, которые находятся восточнее от нас. Казахстан играет одну из самых важных ролей в данном смысле. Для нас вы являетесь одним из самых значительных торговых партнеров в Центральной Азии. Kazakhstan plays a very important role in this respect because you are our most significant trading partner in the Central Asian region. Although, unfortunately, the war in Ukraine and the sanctions and the countermeasures from Russia have not only an impact on European economies and Russian and Ukrainian economy, rather than on the economies of Central Asia as well. Хотя, к сожалению, война в Украине, санкции и ответные санкции со стороны России повлияли не только на европейскую, российскую и украинскую экономики, но также и на экономику Центральной Азии. А это, в свою очередь, повлияло и на наше двустороннее сотрудничество. We understood that Kazakhstan is going to launch a investment and development. Оно немного пострадало в прошлом году, и цифры говорят сами за себя. Мы решили все рассмотреть и постараться улучшить те аспекты, в которых мы пострадали. Как мы поняли, Казахстан ввел новую программу по экономике и инвестициям, и мы надеемся, что наши венгерские бизнесмены воспользуются ей в полной мере. Банк Венгрии открыл кредитную линию на 45 миллионов евро, чтобы поддержать сотрудничество между нашими странами. Мы уже находимся на финишной прямой по вопросам прямого перелета между двумя странами, и мы надеемся, что это положительно повлияет на наши туристические, экономические и торговые связи. Я встречался как с вашими депутатами, так же и с министрами развития и многими государственными деятелями. Я очень рад, что вы смотрите на нас как на друзей. Мы тоже считаем Казахстан своим другом. Мы очень рады быть среди первых, кто признал вашу независимость в начале 90-х. Мы стараемся много внимания уделять развитию сотрудничества между нашими странами. And we really try to put more and more emphasis on further developing the cooperation between the two countries. Восточный вектор сегодня один из важнейших компонентов внешнеполитического курса Венгрии, говорит министр. Смещение приоритета в сторону Востока обусловлено рядом обстоятельств, ключевыми из которых служат энергетическая безопасность и необходимость поиска новых рынков сбыта. Our predecessors have not put any emphasis, unfortunately, on building well-functioning and strategic cooperation to the countries which are east of us. К сожалению, наши предшественники не уделяли должного внимания для построения стратегического сотрудничества стран, находящихся к востоку от нас.
И мы должны признать, что большинство быстро развивающихся экономик находится на Востоке. Мы члены НАТО, мы члены ЕС, у нас есть и наши традиционные партнеры, с которыми мы сотрудничаем на каждодневной основе, но нам нужно догнать то, что мы упустили в прошедших годах, когда мы не обращали внимания на наших потенциальных партнеров на Востоке. Поэтому сейчас мы усиленно работаем над построением партнерства со странами Центральной Азии, Дальним и Ближним Востоком, Китаем и Японией. Если вкладывать время, внимание, то все будет хорошо. Мы недавно побили рекорд по экспорту в такие страны, как Китай и Япония, поэтому мы уже видим наши результаты. We usually break export records to certain countries like China, like Japan. So the results are there already. Политическая карьера господина Сийярто началась еще в студенческие годы. Когда ему было 20 лет, он вступил в партию «Гражданский союз молодых демократов» и был избран депутатом муниципалитета небольшого городка. Уже через 3 года молодой политик избирается в Государственное собрание Венгрии и в возрасте 23 лет становится самым молодым депутатом. В 2012 году господин Сийярто назначается государственным секретарем в офисе премьер-министра Венгрии и отвечает за разработку и контроль над реализацией внешнеэкономической и внешнеполитической стратегии страны. I'm coming from a family which is not very much motivated regarding politics, but it is a very deeply anti-communist family and a deeply Catholic family. So, along with my sister, we have learned discipline back at home. And my grandparents suffered a lot during the communist times because their parents had a private company. They were company owners, entrepreneurs, and those kind of people were not really the favorite ones of the community. Я из семьи, которая не была вовлечена в политику. Это была антикоммунистическая семья с сильной дисциплиной. Мы этому научились с моей сестрой. Моя бабушка с дедушкой пострадали от коммунистической партии. У них была своя частная компания, они работали в частном секторе, и коммунистическая партия Венгрии не жаловала бизнесменов. Они попали под жесткую дискриминацию. Я ходил в религиозную школу, где я многому научился тому, что мы ответственны за наше общество, о том, как нужно себя вести и так далее. После того, как я закончил школу, я поступил в университет и мечтал сделать что-то для своего общества. High school and starting university, I really wanted to do something for the community and to take part in community action. And of course, if someone joins politics in Hungary and is a radical anti-communist like myself, coming from family tradition, it was obvious to join a party called Fidesz, which was one of the key players of the system change and transition in Hungary. The president of the party, who is currently the prime minister, was the first public figure in Hungary to claim for the Soviet troops to leave Hungary. You know, so he's a legendary politician and still prime minister of the country. So I joined that party, and I joined the party's youth organization as well. And there's usually an agreement before every elections between the party and the youth organization that a couple leaders of the youth organization. Так как я был ярым антикоммунистом, я попал в партию Фидesz. Это партия, которая серьезно повлияла на системные изменения в нашей стране. Президент партии в то время – это тот, кто на данный момент является премьер-министром. Он легендарный политик. С 2014 года я работаю заместителем министра иностранных дел. Уже вот почти полгода. Сейчас бывший министр иностранных дел ушел в Европейскую комиссию, где он работает секретарем по делам молодежи и образованию. А меня назначили на его место. Так я приехал сюда. Мне очень нравится моя работа. Я экономист по образованию, и мне нравится наш подход во внешней политике. И теперь я могу применить на практике то, что я изучал в университете. I served as a spokesman for the Prime Minister, and then from 2012 as a State Secretary of the Prime Minister's office dealing with foreign affairs. And after we won election in 2014, I was transferred to the Ministry of Foreign Affairs, where I worked as a Deputy Minister for almost half a year, a little bit less. And then after the former Foreign Minister left for
European Commission, and he's now European Commissioner for Education, Youth and Culture. I took over his position based on the appointment of the Prime Minister. So that's how I got here. And actually, you know, I really enjoy and I really like what's my job, my profession. I graduated as an economist, so I really do like this new approach of our foreign policy that economic interest is in the focus. So actually, this is what I have learned in university, and now I can do it in practice. Петер Сийярто убежден, что внешняя политика Венгрии требует перемен в условиях нового мирового порядка, и она должна быть переориентирована на продвижение экономических интересов Венгрии. К этому делу он прилагает максимум усилий, не жалея ни сил, ни времени. Коллеги господина Сийярто отмечают его высокую работоспособность и называют роботом. Сам же глава внешнеполитического ведомства Венгрии считает, что только полная отдача в работе может приносить результаты. You know, when I was enrolled at the Benedictine High School, we had the morning service in church at 5:45. So I got used to get up early, and since the morning TV shows are very early as well, that doesn't mean any kind of difficulty for me. Or in the evenings. Когда я учился в бенедиктской школе, у нас была служба. Я уже привык вставать рано. Утренние шоу тоже начинаются очень рано. Мне не составляет никакого труда вставать и принимать участие в них. Вечером во время школы и университета я учился допоздна, и здесь, на этой должности, тоже нет никакой разницы. И так как я министр, лидер, то я должен работать намного больше, чем остальные. But, you know, the world is changing so rapidly, and in order to overcome the challenges is very demanding. So we have to work more than we used to work before. And I understand that there are some. Я должен быть примером. Я много требую от своих сотрудников. Мир меняется, от нас много требуется, поэтому мы должны работать много. Я понимаю, что вокруг у меня много коллег, которые не могут к этому еще привыкнуть, но те, кто со мной работает долгое время, меня знают и привыкли к такой скорости. Коллеги моего возраста, мои друзья, уже тоже привыкли к работе со мной. Премьер-министр работает еще больше меня. Я увидел столько всего интересного, как во внешней политике, в экономике, и это теперь помогает мне в работе. То же самое и в частном секторе. Мы сейчас работаем в области торговли с инвестициями, и мы не можем остановить работу в пятницу. После обеда частный сектор все еще продолжает работать, и мне приходится заставлять своих сотрудников оставаться в пятницу после 2. Они понимают эту философию. У нас много конкурентов, и мы должны работать. Мне вообще кажется, что это не зависит от того, где ты работаешь, в какой сфере. Все работают много. Мир сейчас такой. Он требует от человека полной отдачи. And you know, it's the same in the private sphere. And since we are dealing with trade and in investments and foreign companies and direct investments and with the private sector as general, we cannot afford, you know, not to work in the afternoon of Friday. Because in the private sector, they work in the afternoon of Friday. So I had to push my colleagues that it's not enough, you know, to work until 2 p.m. at Friday and then go home, because it's a working day, as the others, from Monday through Thursday. But now we get along, and I think those ones who remain and stay, they understand this new kind of philosophy. You know, if we don't work that much, then the others, our competitors, will work that much, and we will take advantage of this, and we just cannot afford ourselves to have disadvantages. But I think there's nothing special, because everyone works a lot. So regardless whether you work in politics or in economy, or you know, you are blue or white color, it doesn't matter. You have to work a lot nowadays. The world is about that. There has been major, profound and quick changes going on in the world, especially in the field of world economy and world politics and defense as well. And under these circumstances, the big and strong countries try to realize their national interests, national economic interests, through foreign affairs as well, which is normal. I've read the book of former Secretary of State Hillary Clinton, where she writes that the ultimate goal is to create more jobs for the Americans, which is normal.
that's what we do with the Hungarians as well. So, Мир очень сильно и быстро меняется. В мировой экономике, в обороне все сильно меняется. В таких условиях большие страны понимают важность внешней политики в своих же национальных интересах. Это нормально. Я недавно прочитал книгу бывшего госсекретаря США Хиллари Клинтон, что главная цель – это создание рабочих мест для американцев. То же самое мы добиваемся и для своих граждан. Выполнение дипломатических обязанностей уже недостаточно. Нам нужно всегда думать о своих экономических интересах. Поэтому экономические интересы стоят во главе нашей внешней политики. Нам нужно помогать венгерским бизнесменам привлечь иностранные инвестиции. Нам нужно увеличить индустриальные достижения через прямые инвестиции, создать рабочие места для граждан Венгрии. Я рад был привлечь успешных бизнесменов на работу в своем министерстве. Мой заместитель был очень успешным бизнесменом, работающим в сфере инвестиций. Я понимаю, что нужно ставить именно экономические интересы во главу всего. Такую же линию поведения можно увидеть и у больших сильных стран, которые добивались своего экономического положения через внешнюю политику. То же самое я требую от своих послов. If you have a look at the foreign strategy of big and strong countries, you see the same. That they try to realize national economic interest through foreign affairs as well, and that's what we have to do. That's how I instruct our ambassadors. That's how I instruct my colleagues, and that's how I transform the ministry. Казахстан и Венгрия находятся в преддверии качественно нового этапа взаимных отношений, и в их будущее развитие министр смотрит с оптимизмом. Петер Сийярто, оглядываясь на пройденный путь, говорит, что все, что было сделано на этом пути, имеет свое значение. Вы смотрели программу «Персона Грата». До скорых встреч!